Доброе утро всем. В Крыму сегодня погода пасмурная, холодная. Утром был мелкий град, такой меньше, чем на дорожке, как крупинки, с сильным ветром. Вот. Сейчас вот мы наблюдаем шторм на море, небольшой такой. И так капает дождик, такой каплями. Раз. А горы над Форосом, гора в облаках вершину. А здесь же над нами гора видна, прозрачна. Это значит, что дождевых облаков здесь нет. Прошли. Вот я замочил вчера брюки свои горные, зимние. И, наверное, его унесло. Как обычно в такой погоде бывает. Все, что даже в сетку положишь, белье, каким-то образом она из сетки исчезает. Но при этом сетка, конечно, остается на месте. Это у меня позавчера было, и море забрала себе зеленый термобелье комплект вверх и вниз, поэтому я остался без термобелья. Вот так, друзья. А еще если и брюки заберет зимние, ну вообще будет плохо мне. Вот так. Значит, что мы сделаем? Сейчас я иду вниз туда и смотрю, брюки есть? Нет. Если нет, то плачем и благодарим море. Вот, птички кружат с перелетами. Вот еще толпа летит. Растягивается. Ну прямо как, знаете, как бомбардировщики и истребители. Вон третья стайка. Ага, они соединяются и куда-то летят. Или прилетели, наверное, сюда, на Зиму. Немного выглядывает солнце, но это погоды как таковой не делает, но хоть немного радует глаза. Вот так. Вон какие волны. Ух.